Есть люди, у яких не вышло. То они пришли заниматься медитацией и повернулись до вас с фидбеком: не можу, не хочу, что-то не выходит и вообще фигня вся ваша эта медитация». То, что не вышло, то таких нету, потому что медитация это не что-то новое для мозга. Это ну, типа использование естественных механизмов работы мозга но таким немножко как бы оригинальным образом или непривычным, угу. поэтому этому не надо обучаться, этому надо, ну обучаться надо только этому способу, угу. а ну медитировать мы все умеем, потому что у нас есть мозг, а вот ну те, которые бросали там или говорили, угу. что не получается или что такое, да, таких много людей, потому что мы все живые и у нас у всех ну как бы меняются интересы, меняется система ценностей, увлечения, там, мода и так далее. И люди бросают часто, большая часть бросает те, кто обучается. Но те, кто продолжают, они уже все продолжают обычно. Потому что они чувствуют ну, эффект. Вот. Я не говорю, что это какая-то абсолютная техника или что мой способ подачи абсолютный. Ну, есть другие учителя, и я всегда говорю, ну, Конечно, я себя хвалю, я лучший учитель. Ну это любой вам скажет учитель, а все остальные плохие, вот. Но реально ну, я не сильно ищу учеников там, ну вот, чтобы прям я вот, секту какую-то создавать или что-то такое. Вокруг меня несколько раз образовывались секты, но я потом от них убегал, потому что зачем мне секта? Я типа не понимаю смысла этой, ну в смысле понимаю, но мне этот не нужен механизм. Угу. Я даже не знаю, кто там занимается, кто не занимается. Это личное дело человека. Ну, это типа как я не знаю, как будто бы я научил вас чистить зубы, например. Uh -huh. И вы же не будете мне докладывать, там, занимать, ну, типа, ну, чистить, да, вы, не чистите. Ну, вот mm -hmm. как раз еще одно uh -huh. питание, буквально, последнее, стосовно медитации у меня было. Есть uh -huh. Чи є у вас какие-то топ, чи нестандартних, или чи каких-то интересных таких целей, которые люди ставлять себе, как бы, Які вони хочуть досягти за рахунок медитации, чьи прям конкретные цели? Хочу схуднути. Это мне допоможете? Ну, смотрите, как раз на этот вопрос э, очень легко ответить: да, потому что э, практика медитации повышает уровень серотонина, а серотонин, ну, типа, понижает наше чувство голода и жажды. Поэтому, угу. когда у нас высокий уровень серотонина, нам просто меньше хочется есть, и все. Вот, правда ну вот из моих учеников я заметил что ну как бы так по-разному люди реагируют видимо ну разные физиология у каждого человека да у кого-то аппетит улучшался ну которые там видимо у них плохой был аппетит у кого-то ну типа исчезал кто-то наконец мечтал бросить есть мясо наконец-то бросил угу. кто-то Наоборот, начал, почувствовал себя более свободно, чего заморачиваться, ну и так далее. В общем, все эти штуки, они очень-очень индивидуальны. Вот так вот, чтобы там взять какую-то одну систему типа Юрведа и там на всех натянуть в, в мире, да, там, от эскимосов до негров, ну то как бы это не работает. Везде разный климат, везде разные растения, животные, состав солевой, там, газов и так далее. И микроэлементов и везде есть ну свои какие-то локальные законы из которых вырастает локальная медицина локальная там ну не знаю локальные законы государства там и так далее mm -hmm. мы типа отличаемся друг от друга вот поэтому считать что есть какой-то универсальный способ питания или там mm -hmm. лучший способ ну образа жизни то это очень неправильно потому что люди похожи но при этом очень большом диапазоне, то есть сильно-сильно отличаются. Ну, то есть все одно, да. получается, медитация может быть универсальным инструментом, але под э, индивидуальный запрос, запит. Ну да, если хочешь. Вот, тобто да. получается. Это угу. универсальный инструмент, но кому-то не хочется его использовать. Угу. Я же говорю, что плюс в том, что он у вас останется этот инструмент. Ну как бы, если я вас научу, то неважно, будете вы заниматься или не будете, вы всегда можете это восстановить, потому что вы будете понимать. Ну я не просто технику даю, я как бы подробно объясняю ну, всю механику, как все работает и как по сути можно сконструировать медитацию самому из чего угодно. Но я вам дам технику древнюю, проверенную временем. Зачем изобретать велосипед, когда оно уже работает? люди проверили. Ну да, индусы. Индусы как-то это более, ну как бы это сказать, более так фундаментально сохранили. Но подобные практики есть у монахов всех народов. Поэтому ну, эта угу. техника не связана с Индией, как многие думают. Что, типа... Ну, то есть есть некоторый то стереотип, что медитация, она относится до або какого-то религийного направления, або до какой-то там магии, эзотерики, не знаю, есть такой да, стереотип? Да, есть. Але Но она не относится ни до религии, ни до, ну, как бы это правильно сказать? Ни до мифологии. Да, да. Человек, его нервная система, она многоэтажная. И в каждом знании, особенно когда оно долго существовало, тоже есть все эти этажи. Ну вот, как бы мифологический уровень, там, магический уровень и уровень ну, там, веры в предков и силы природы вот, Ну, то есть, ну, это более древние языки, которые объясняют те, ну, те знания, которые люди поняли об устройстве своего мозга. но тогда не было развита наука и абстрактное мышление. Поэтому они не могли говорить языком психоанализа, там, ядерной физики и так далее. Понимаете? Ну, mm -hmm. это были пастухи просто. Но они наблюдали за собой, изучали свою природу. Они же людьми были. Их мозг не отличался от нашего ничем. И были умные люди тогда тоже. Вот. И они как-то это по-своему формулировали ну, на том уровне знаний и том уровне языка. Поэтому религия, там, мифология и подобные вещи. Они, ну, как бы встроены в любую систему, которая долго существует. Но в моем курсе этого минимум. Я, конечно, показываю связь с корнями, вот. Но я объясняю все с точки зрения нейробиологии, психоанализа, ну, то есть понятных нам терминах и привожу и простые просто ну образы какие-то которые даже ребенок может понять поэтому ничего сложного в этом нету вот но да конечно к этому можно прикрутить все эти корни и нагнетать в них внимание как делают многие учителя что они ну, в первую очередь считают что медитация или или какая-либо другая там духовная практика это обряд какой-то. Угу. Вот. Но обряд относится к другому уровню практики. Да, это практика, только это физическая практика. Ну, типа ушу там и так далее. А тогда да, да, обряд это практика. Ну, там есть и другие уровни в обряде. И ну, мифологические, и магические и так далее. И, ну, можно описать обряд и этими языками тоже. А можно его описать как... Ну, как бы древнюю психотехнику. Uh -huh. То есть знание своей психики, как ее там уравновешивать, как ее ну, типа, приводить в порядок и так далее. Бо э, Люди ну, нуждались в психотерапии, ну, как бы и раньше, психокоррекции. И они постоянно это изобретали. Не только каменные топоры.